Усадьба Храповицкого в селе Муромцево. Вот все, что от нее осталось. Подразумевалось, что это похоже на Петергоф. Вот здесь система фонтанов, прудов спускалась вот туда. Подавалась вода из реки Судогды. И выглядело это вот так. Вдоль каскада вот стоят скульптуры, вазы, росли деревья. Расскажи нам, кто был хозяин этого замка? Полковник лейб-гвардии Николая II? Гусар, красавец-мужчина. Красавец-мужчина, гусар. Присутствовал на коронации Николая II. Но в сражениях не участвовал. Но то, что заборчиком обнесли, маленькую надежду дает, что когда-то за это возьмутся. Оксана предполагает, что заборчик от того, чтобы все кирпичи не разобрали с этого строения. 1800 какого-то года. Друзья на прокат. Конюшня. Ну и дальше скотный двор, видимо, для скотины. Нам еще сказали, что здесь кино показывают про эту усадьбу. Вот мы ищем, где бы это посмотреть. Удивительная архитектура для России. Этот Храповицкий и Максим Галкин себе смогли построить такие замки. Когда-нибудь наши потомки будут ходить по замку Максима Галкина и тоже платить деньги за просмотр. Это вот это конный двор, где мы? Вот в этом домике сейчас мы находимся и смотрели фильм про усадьбу Муромцева. А сама она вон какая. Летом 1884 года начали строительство главного дома. Построить дворец в духе средневековых европейских замков поручили Петру Бойцову. Строительство происходило этапами. Сначала построили небольшое двухэтажное здание, позже уже пристроили к нему башню. Также одновременно с закладкой главного дома начали разбивать парк. Все предметы декора интерьера заказывались исключительно у столичных мастеров и поставщиков двора императора. После революции 1917 года Храповицкие вынуждены были уехать из страны, но при этом он хотел сохранить материальные ценности имения, поэтому он сам сделал полную опись имущества и добровольно передал его государству. Посмотрели мы кино, из которого мы сделали вывод. В эту усадьбу они приезжали летом. В основном проводили время в Петербурге и за рубежом. Сама усадьба Муромцева, территория, досталась ему от прабабки. От бабушки. От бабки. И у Оксаны есть такая теория, когда мы про их личную жизнь послушали, что у них не было детей, что они здесь открывали школы, хор мальчиков. Любил мальчиков молоденьких, маленьких. И из чего Оксана сделала вывод, что очень современное было общество тогда. Им просто еще не разрешали. А она в 70 лет умирала на руках у кого? Тоже у мальчика. Это крестник был Ну, какой-то. крестник, но он же мальчик был. Ну, я не понимаю твоих претензий. Нет, по мальчикам они по молоденьким были, видимо. Поэтому детей не было своих. Скрывали что-то. Вот такие у нас расследования. Ну, как всегда. Теперь мы включаем фантазию и представляем здесь денники с конями. В конюшнях Храповицкого находились лучшие скакуны до 30 голов от известных коннозаводчиков, а численность крупнорогатого скота переваливала за сотню. А за разведение гусей китайской породы Храповицким была присуждена серебряная медаль Министерства земледелия. А здесь, видимо, лошадей провинившихся держали в изоляции. Когда вся система сломалась в 17 году, здесь занимался некоторые помещения его же Храповицкого любимый лесотехнический колледж, который зданием стал, проезжали. Его отдали под колледж. После того, как имение в 1918 году национализировали, из него вывезли все, что можно было вывести, а потом в здании дворца основали лесной институт, который потом преобразовали в лесной техникум. Храповицкий. Тут нужно рассказать, чем занимался Храповицкий. Он был хороший бизнесмен. И в Владимирской области много рулил, даже был предводителем дворянства. Вот. Был богатый и успешный бизнесмен, у которого были свои лесопилки.
Он помогал восстанавливать леса, высаживал, у него Да, был не свой только тупо заповедник. вырубал. Как бы заботился о будущем. Мгм. Кирпичные заводы у него были, стекольные. И построил железнодорожную станцию для перевозки этого железа. Развивал регион. Изначально на месте главного дома стояла деревянная барская усадьба, которая Обычная, обычная, да, стандартная для этих мест. Вот, он ее разобрал и выпендрился. Он же был потомок дворянского рода, что как бы не дает нам назвать его нуворишем, который взял и построил себе такой замок. Но и нигде не сказано о том, что это поддержание русской культуры, еще что-то. Про русскую культуру вообще меньше всего, я так понимаю, он думал. Нет, мне кажется, именно, наверное, потому что очень похоже на Петергоф, да, вот эта система каскадных фонтанов. Мне кажется, просто еще вот его вот это образование, лесхоз, ну, образно говоря, да, вот, и страсть к лесничеству и к деревьям. То есть это сыграло, конечно, определенную роль. Он просто именно хотел дендрарий, и именно этим наслаждался. Но почему-то он здесь не был. Наслаждаться этой красотой. Летом наслаждался. А Да. когда? Когда у тебя Петербург, когда у тебя за границей везде. На ласточкино гнездо вот эта башня похожа. А она, кстати, еще не такая развалившаяся. В 1977 году после переезда техникума все постройки оказались фактически бесхозными и брошенными на разграбление, стали ветшать и разрушаться. В замке не раз случались пожары, что привело к тому, что от внутреннего убранства не осталось ничего. Балкончик Джульетты. Сказали, что чтобы это отреставрировать, нужно 5 миллиардов. Но из бюджета области, естественно, невозможно таких денег наскрести. Есть у нас предположение, что так оно все и разрушится. Довольно грустное зрелище, потому что не так-то много у нас такой архитектуры в России. Можно было бы Всего 200 попробовать километров от Москвы. сохранить. Может быть, это не собака живая, а призрак замка. Призрак замка. Смотрите, это же вот эта башня. Вот она. Как будто бы уровень земли-то поднялся. Вот сколько еще ступеней предполагалось. Какое-то ограждение. И вот мы смотрим и не понимаем, как это так вышло. Может быть, земля нас поглощает? Перед тем, как уехать на запад, Храповицкий написал: «Вот таковым было мое поместье в сельце Муромцево, которое я и мои сподвижники, Тюрмер, Воронов, Герли, крестьяне и жители Муромцева и окрестных деревень всячески благоустраивали и облагораживали в надежде, что оно украсит собой уезд, а стало быть и всю Россию, и тем самым послужит ее славе и процветанию во благо будущего Отечества. Я смею надеяться, что это удалось мне, а потомки сохранят и умножат начатое русским дворянином Владимиром Храповицким. И уходя, я хочу сказать вам, как, пожалуй, одни лишь русские говорят, расставаясь: прощайте».